Построить за эти годы Много построили 18 число, так? На передодне Святого да. Миколая 1 числа декабря по, из этого отобрал из э... вот молодец Коля выливай на ту сторону да, не, да не вот туда на ту сторону можешь да, выливать да чтоб да. Да, не, не взмучивать воду вот молодец а вот. что значит квалификация то да. что вы меня всему научили Залишилось. Залишилось? Катя, Катя тут, Да. Ну, в Кривбасне. Катя зараз у відрядження. Да. Коля, набирай так, чтобы там вообще практически не осталось воздуха. А -а -а. На три бульбуль -буль набирай. Ну, да, ага. ну я знаю, что холодная, конечно, поэтому я говорил надо ведро. Вот так, молодец, Закрошу. Вот так поверни, чтобы он снял, чтобы написано проба. Во, отлично. Ну вот, видите, так все хорошо.

Может, может. Сейчас мы студенты тут вашу закон. Та вода, она все равно остается эти два грамма. Нам как-то не нужно со Я Сейчас знаю, как это будет. Я задолго тут не отбирал пробу, кстати, воду. А, как? Ну как там? Ну как там В 13 году ну, насколько, насколько я понял, ваши думки и пропозиции по пупушкам ну, да. Так, можно уже А Тихонько не взмуть. Ничего, ничего. Мы, надо только не затягивать это. Ну да. Все. Мы, это мы, продолжили, мы продолжили наши мониторинговые исследования. В прошлый раз мы отобрали воду э, в речке В Этот раз мы отобрали больше старости речки для того, чтобы посмотреть, действительно, в каком состоянии у нас сейчас вода. Это будет химический состав. Я думаю, что, что касается санитарно-эпидемиологических, мы вернемся когда к лету. Есть. лету, когда, да, тогда вернемся. Вообще, вот вторая проба у нас есть. Вот, мы ее отдаем в лабораторию специализированную, которая сделает нам анализ, и мы посмотрим, что состояние,